Здравствуйте! Сегодня я вам поподробнее расскажу о том, как поднимается шпиндель в суппорте. Есть много вопросов, которые мне задают. Непонятно здесь на видео. Значит, смотрите, из чего состоит подъемный механизм. Вот это у нас идет корпус суппорта, а вот это шпиндель. И когда я точив корпус суппорта, я сразу и колечко таке выточил. И это колечко одето на край самого суппорта, на край самого шпинделя. И для крепления вот такие два болтика есть. Потом смотрите, до этого колечка приварена вот такая пластинка. Вот смотрите. Пластинка это шириной, десь 6 сантиметров. 6 сантиметров. Потом, чтобы оно было аккуратно и параллельно до этой стены. Смотрите, как я сделал. Вот до рамы, до станины. Уварений такой уголочек. Он идет немножечко сюда наискосок. Вот так идет. А здесь приварено до уголка. Вот смотрите, до уголка приварена вот такая гайка. И все. И это все является подъемным механизмом. Смотрите, как он. Быстро все. Вот, оборот сделал и все. Сложного здесь вообще нема ничего. Вот так я попытаюсь еще вам показать. Видите, до станины наискосок приварено. Вот это и все. Вот. Вот это так он вваренный. Вот, если отсюда смотреть. Вот это он приваренный этот уголочек. Вот этого. Это крепление под рессору. Ну ви не думайте, що вона там сильно натягиває. А вот это так приварено и это самое. Ну, станина под двигатель. Ну, сделаю чертежи, меня спрашивают на чертежах показать. Пока мне надо нарисовать. А также сложного нема ничего, абсолютно. Это он приваренный. Вот этот суппорт приваренный, закреплен до станины. Даже не 6 болтами, а 4 болтами. И все. Это с этой стороны, это же колечко, что я вам рассказывал, оно выглядит так вот. Это для того, чтобы, для фиксации, чтобы они не спадали. Ну, а это же, получается, зажимной болт. Это так, это так. Вот смотрите. О. Это так зажимается суппорт. Суппорт зажався, і він, це буква Н розрізана така. І воно зажимає шпиндель, і вже мертво. Хоч тяжелые болванки ставив, фрези є такі тяжелые, що по кілограму. Хоч легче. Суппорт держит шпиндель очень хорошо. Ну вот это так. Вот так выглядит станина сбоку. Ну, получается, два швеллера по низу йде. И один швеллер. И вот второй швеллер. И по низу вот такая перемычечка. Сама станина очень удобная. Станина очень удобная. В будущем я вам буду показывать фрезерные станки с плоскими суппортами. Но тоже станина будет такая сама. Ну вот так. Если есть какие-то вопросы, задавайте. Так вроде бы, смотрите, ну все компактно и понятно.
В принципе, ну, сами видите, как все оно здесь. Ну, всего хорошего, до свидания.